Тут дождик капает. Не видно совершенно нашего паркхауса. Из-за дождя. Скорее всего, затопит все дороги. Детишкам, конечно, счастье раздули. Машины помоют от пыли. У нас очень пыльная обстановка. Вот, молния сверкнула. Замечательный сезон дождей, начавшийся позавчера, продолжается. Теперь так каждый день будет. Гром. Грохочет гром. Машины встали по светофор. В центре сейчас, скорее всего, затапливает все. В центр мы не сможем добраться, потому что транспорт сейчас становится полностью.